что снимает, да? Да, вот он снимает. Так, в общем, сейчас тестируем гидроблок Санта-Фе А6ЛФ-МФ. У нас проблема, не работает блокировка. Здесь выведен у меня график давления отпуска. И в тот момент, когда должен сработать гидротрансформатор на блокировку, давление отпуска должно упасть. Вот сейчас посмотрим. Оно у нас не переключается. Проблема с гидроблоком. Сейчас я вам об этом покажу. Так. Сейчас он дойдет. Вот здесь включится блокировка. Я сейчас снижу график. Так, вот он. Ой-ой-ой. Вот он соленоид. Вот соленоид. Он включился. Вот. И график должен был упасть. Но у нас этого не происходит. Сейчас будем разбирать блок, смотреть, что с ним там случилось.